Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. И сегодня нам попался каминокомплект, который состоит из портала Coventry и электроочага Jupiter FX New. Почему New? Производитель заявляет, что это обновленная модель. Что же нового? Гораздо более симпатичная имитация дров, это очевидно. Плюс ко всему, очень хорошая звуковая имитация и защита от шаловливых рук. Я покажу. Вот так убирается. Доступ к пульту управления. Есть для ленивых пульт дистанционного управления. Здесь можно отрегулировать мощность подачи тепла до 2 киловатт. Ну и, конечно, поставить таймер до 4 часов непрерывной работы. Вообще этот электрокамин способен обогреть площадь помещения до 25 квадратных метров. Проверьте. Сработает. Теперь давайте по поводу портала. Белоснежного цвета, лаконичный дизайн, тонкие псевдоколонны, габаритные размеры 100 сантиметров высота, 117 ширина, 37 сантиметров глубина основания, 34,5 глубина верхней полки. Сюда можно поставить любимые фотки, предметы интерьера, декора. В общем, все для того, чтобы смотреть и наслаждаться. Этот электрический очаг подойдет к любому из этих вариантов порталов.